Доброй ночи. События дня на БТБ. Правительство в полном составе во главе с премьер-министром Арсением Яценюком подало в отставку. Свое решение премьер объяснил тем, что депутаты блокируют все инициативы Кабмина. За несколько часов до этого решения фракции «Удары свобода» развалили коалицию. Хронология сегодняшних событий в Верховной Раде от наших парламентских корреспондентов. Фракция «Удар» Виталия Кличко заявляет и сообщает о выходе из состава коалиции европейского выбора Верховной Ради Украины седьмого созыва. Именно после этого заявления в парламенте начинается развал коалиции. К «Ударовцам» присоединяется «Свобода» и 19 внефракционных депутатов. Фракция Всеукраинского объединения «Свобода» заявляет о выходе нашей фракции из коалиции большинства. Вид позафракционных 15 депутатов, от 15 внефракционных депутатов в солидарность с фракцией УДАР, в солидарность с фракцией Свобода, заявляю о выходе из коалиции, для того, чтобы президент через 30 дней имел возможность перезагрузить этот парламент. Для того, чтобы президент через 30 дней имел возможность перезавантажить этот парламент. После развала коалиции межфракционное недопонимание обостряется. Как результат, депутаты проваливают правительственные законопроекты, связанные с секвестром бюджета и модернизацией ГТС. После чего премьер-министр Арсений Яценюк опускает руки. Чем платить зарплаты? Чем платить зарплаты? Чем не завтра в ранце заправить БТРы? Чем мне завтра утром заправить БТРы? Как мне заплатить людям, которые загинули, и семьям? Как мне заплатить людям, которые погибли, и их семьям? Откуда? Из каких денег? Как, как содержать армию и вооруженные силы? Как не, как не деморализовать дух тех десятков тысяч, тысяч людей, людей, которые не сидят которые не в этом сидят зале, в зале, а в траншеях а под пулями траншеях, сидят? Под Может, сидят? Мы Может, мы о них подумаем? Пример видит два выхода. Либо новая коалиция, но в таком случае придется сотрудничать с коммунистами и регионалами, на что Арсений, я ценю, говорит, не пойдет никогда, либо отставка. У тому случае, если... В том случае, если нет новой коалиции, а действующая коалиция в парламентской президентской республике распалась, правительство и премьер-министр обязаны подать в отставку. Я заявляю об отставке в связи с распуском коалиции и блокированием правительственных инициатив. И звертаюсь до Официально обращаюсь к фракциям инициаторам развала коалиции «Удары свобода». Немедленно внести предложение по кандидатуре на должность технического премьер-министра, который будет руководить правительством до проведения парламентских выборов до проведения парламентских выборов. Ударовцы поручения выполнять не спешат. Говорят, Арсений Яценюк остается премьером. За его отставку парламент не голосовал и не факт, что проголосует. В свою очередь, лидер свободы Олег Тягныбок не исключает, что техническим премьером может стать его однопартиец. Вера Свердлок, Анна Каменева, Александр Котельников, Владислав Плешаков, Андрей Коваль, БТБ. И после возвращения из Рада, Арсений Яценюк собрал всех министров и попросил их и далее исполнять свои обязанности. Об этом написал на своей странице в Facebook министр внутренних дел Украины Арсен Аваков. Он также сообщил, что временно исполняющим обязанности премьер-министра Украины назначен вице-премьер-министр регионального развития, строительства и ЖКХ Владимир Гройсман. Яценюк также провел телефонный разговор с вице-президентом США Джо Байденом, в котором сообщил об отставке украинского правительства. Президент Украины считает, что выход двух фракций из состава коалиции свидетельствует о том, что часть народных депутатов не вцепилась мертвой хваткой за свои кресла, а чувствует настроение избирателей и ими руководствуется. Но выход депутатов из коалиции не должен парализовать работу парламента. Я призываю всех народных депутатов к ответственной работе в парламенте с осознанием того, что Украина сегодня борется за суверенитет, за территориальную целостность, за само существование нашего государства, за будущее украинского народа. А возможные последствия отставки правительства специально для нашего телеканала прокомментировал политолог, глава управления Института украинской политики Константин Бондаренко. Президенту придется столкнуться с новой действительностью. Он столкнется с новым, более сильным, более мощным, защищенным, более защищенным законодателем, премьером, из числа популистов. Сегодня есть спрос на популистов. И представьте себе президента Порошенко, которому придется иметь дело с премьер-министром Олегом Лешко, к примеру. Вот. Так что я думаю, в данной ситуации будут будет еще очень много сюрпризов и покой нам только покойным только снится. А в ближайшие полгода мы будем жить с исполняющим обязанности премьер-министра, с исполняющими обязанности министров и так далее, и так далее. Фракция Коммунистической партии Украины в Верховной Раде седьмого созыва больше не существует. Об этом объявил председатель Верховной Рады Александр Турчинов. По его словам, основным аргументом стало сокращение численности фракции с 33 до 23 человек, что противоречит регламенту. В истории независимой Украины в парламенте впервые не будет фракции КПУ. Представители Компартии Украины уже заявили, что решение парламента о распуске их фракции намерены обжаловать в Конституционном суде. Запретить коммунистическую партию Украины. Оставить. Где поставить запятую, решит окружной административный суд Киева, который приступил к рассмотрению иска Минюста о запрете КПУ. Начало судебного процесса предшествовали потасовки между представителями истцов и ответчиков. Впрочем, после трех часов заседания судья объявила перерыв до 14 августа. Подробнее в сюжете наших журналистов. Уже за час до начала заседания в холле окружного админсуда Киева яблоку негде упасть. Процесс открытый, но журналистов и представителей некоторых партий у входа держат до последнего. А при попытке пройти в зал заседаний достается некоторым адвокатам КПУ. Уйди звезды! Ты адвокат дьявола! И ты я тебе сказал! И ты я тебе сказал, сволочь! Відповідача, які не змогли зайти до зали. Прошу вас, пройдіть. Не зайдут комуняки в судовий зал. Звертайте увагу, комуністи! Радикал даже на суд над собой не пускают. Радикалу Олегу все же удается обеспечить публичность судебного процесса, добившись разрешения на присутствие СМИ. В свойственной ему эпатажной манере он, взобравшись на стол, регулирует движение журналистов. Одному журналисту и оператору від кожного всего. запускайте. Генпрокуратура Инпрокуратура и СБУ представляют 308 криминальных дел, возбужденных против членов КПУ, за поддержку аннексии Крыма и пособничество террористов на востоке Украины. Среди доказательств также фигурируют призывы к федерализации, изменению конституционного строя и спонсирование сепаратистов. Защитники компартии, среди которых едва иностранца обвинения отрицают и требуют проверить аутентичность видео и аудио доказательств. После прений судья объявляет перерыв в заседании до 14 августа. Впрочем, стороны продолжают взаимные обвинения. Сам факт того, что в судебное заседание пришло 8 представителей КПУ, свидетельствует о том, что они будут делать абсолютно все, чтобы дело как можно дольше рассматривалось в суде. И еще, судя по их поведению, они отрицают абсолютно все доказательства. Все что, прокуратура, считает, что Все, что говорит прокуратура, она считает, что это общеизвестные факты, которые не требуют доказательств. Отклонено большинство наших прошений. Мы понимаем, что суд находится под сумасшедшим давлением и активистов, и народных депутатов, которые приходили и пытались сорвать заседания, и, собственно, отдельных госорганов и силовых структур. Властные державных органов, силовых структур спикер парламента Александр Турчина уже объявил о распуске КПУ. Впрочем, на быстрый судебный запрет полицилы рассчитывать не приходится. К тому же коммунисты уже заявили про свои намерения обратиться в Конституционный суд Украины а при потребности подать иск Европейский суд по правам человека. Оксана прыжка, Виктор Синкевич, БТБ. Силы антитеррористической операции освободили Лисичанск от террористов. Об этом сообщил командир батальона «Донбасс» Семен Семенченко в соцсети. Он написал буквально следующее. Лисичанск взят. Террористы бежали. Спасибо бойцам батальона «Донбасс» и 24-й бригады вооруженных сил Украины. Вечная память погибшим при взятии города. Ночью жителям просьба не выходить из дома. Это пока не безопасно. Семен Семенченко также сообщил, что батальон «Донбасс» не потерял ни одного бойца. А в Горловке Донецкой области, в районе поселка Бессарабка, идут бои между силами АТО и террористами. Бомбардировки подвергся один из кварталов населенного пункта. Подорвана автомобильная дорога, ведущая на Гольмовский поворот. В связи с этим прекращено автобусное сообщение с поселком шахты имени Румянцева. В Горловке боевики неславянской внешности развернули базу на территории средней школы. Однако украинским военным удалось установить контроль над населенным пунктом Верхнекаменской Донецкой области. Ситуация на востоке Украины остается напряженной. Об этом сообщил спикер информационно-аналитического центра СНБ Андрей Лысенко. Так боевики нарушили водоснабжение Авдеевского коксохимического завода и концерна «Стирол» в Горловке, что может привести к выбросам вредных веществ. Между тем бандиты ощущают острую нехватку желающих воевать. Кроме этого, боевики, которые имеют большие потери живой силой, освободили из местной колонии 150 осужденных, вооружили их и используют для запугивания местного населения и оказания сопротивления силам антитеррористической операции. Закон о третьей волне мобилизации сегодня вступил в силу. Она будет длиться 45 дней. Пополнят вооруженные силы Украины бойцы изо всех регионов Украины. Исключение составляют лишь Автономная республика Крым и Севастополь. Подробности далее в сюжете. В Министерстве обороны Украины рассказали, что в первую очередь будут призываться военно обязанные первой категории, то есть те, кто имеет опыт службы в вооруженных силах и военно-учетную специальность. Сейчас армия больше всего нуждается в военных механиках и ремонтниках. Также, возможно, будут призываться военнообязанные, которые не служили в армии и не имеют соответствующей военной подготовки. Это военнообязанные второй категории, которые переданы в запас по достижению 25-летнего возраста, а также те, кто пришли подготовку на военных кафедрах в высших учебных заведениях. Призванных во время третьей волны мобилизации будут направлять в зону проведения антитеррористической операции только после прохождения соответствующих учений. Об этом сообщил начальник отдела внедрения службы в резерве мобилизационного управления Минобороны полковник Михаил Щербина. Прибывают в военные части, где проходит боевое слаживание в составе штатных подразделений, то есть вместе с военнослужащими. Это проходит в несколько этапов: подготовка в составе отделения, взвод, рота, батальон и в составе частей. Как правило, такая подготовка длится от 15 до 30 суток, в зависимости от масштабов необходимой подготовки. Только после этого они направляются для выполнения заданий. Если мы видим, что какое-то подразделение не готово за это время, их подготовка не отвечает заданиям, этот срок продлевается. Третья волна мобилизации обусловлена необходимостью ротации подразделений в зоне АТО. По словам представителей профильного министерства, за счет новобранцев также повысят готовность Украины к отражению вооруженной агрессии со стороны России. Виктория Лопатина, Данил Городецкий, БТБ. Национальный банк Украины, начиная с 24 июля 2014 года, вводит чрезвычайный режим работы банковской системы в Донецкой, Луганской областях и Автономной Республике Крым. Соответствующее постановление принято правлением НБУ. Это связано с тем, что ситуация на названных территориях делает невозможной работу банковской системе в обычном режиме. За день до этого НБУ также утвердил инструкцию относительно организации работы банковской системы в чрезвычайном режиме. Согласно документу, правление Нацбанка, в частности, наделяется правом принятия решений о приостановлении запрете деятельности банков или осуществлении отдельных операций на определенных территориях. Кроме того, сотрудники теруправления НБУ получили право повреждать наличность, если в чрезвычайных условиях денежные средства невозможно вывести. Также предусмотрен механизм отключения от системы электронных платежей тех ее участников, помещения которых захватили вооружение люди. Предполагает инструкция возможность ведения бухгалтерии в ручном режиме в случае, если невозможно использовать компьютеры. Кроме того, документ предусматривает возможность обслуживания воинских частей предприятий и населения мобильными отделениями банков. В Британии специалисты в присутствии представителей Соединенных Штатов Америки, Малайзии, Нидерландов, Германии и Украины приступили к расшифровке информации из черных ящиков сбитого самолета Боинг-777. Кроме того, члены международной группы по техническому расследованию катастрофы обсудили вопрос по эвакуации обломков самолета с места события в Киев. Напомню, сегодня в Нидерланды из Харькова прибыли еще два самолета с телами жертв катастрофы Боинга. Всего в аэропорт Эндховена доставили 74 контейнера. А до вечера пятницы обещают переправить останки 200 найденных на месте катастрофы пассажиров. Замечаний к украинским диспетчерам по поводу крушения малазийского Боинга нет, так как он находился в границах установленных маршрутов полетов. Такие результаты международной рабочей группы экспертов озвучил глава комиссии по расследованию обстоятельств крушения Боинга Владимир Гройсман. Лайнер Эр Альжири упал в пустыне на севере Мали. Связь с судном, на борту которого находилось 116 человек, пропала через 50 минут после взлета. Лайнер летел из Буркина-Фасо в Алжир. В последнем сообщении экипаж просил диспетчера в Нигере изменить их курс, поскольку на пути у самолета разразилась гроза. По предварительным данным, среди погибших есть один украинец, около половины граждане Франции. За минувшую неделю это уже третья катастрофа с пассажирскими самолетами. Кроме малазийского Боинга с 300 пассажирами, сбитого над Украиной, вчера полсотни человек погибли на Тайване, где сам Самолет, пытаясь зайти на посадку, упал и загорелся. Суд признал виновными российских оппозиционеров Сергея Удальцова и Леонида Развожаева и присудил им 4,5 года колонии общего режима. Активистов обвиняли в организации митинга на Болотной площади 6 мая 2012 года и подготовке массовых акций протеста в других городах России. Поводом стала запись скрытой камеры встречи Удальцова-Развожаева с грузинскими политиками. Напомню, 19 октября 2012 года Леонид Развожаев, бежавший к тому времени из России, был похищен в Киеве под зданием Украинского отделения управления Верховного комиссара ООН по делам беженцев и вывезен в Россию. Подсудимые были взяты под стражу в зале суда, впрочем, они готовят апелляцию. И буквально несколько минут назад на сайте президента было опубликовано письмо Петра Порошенко главе Верховной Рады Александру Турчинову. В нем глава государства подчеркивает, что распад коалиции не является правовым поводом для отставки правительства. Кроме того, прошение премьер-министра должно быть вынесено на рассмотрение парламента. Поэтому президент просит сделать это уже завтра. Порошенко также указывает на необходимость депутатам вернуться к вопросам рассмотрения изменений к госбюджету и налоговому кодексу. Надеемся, депутаты прислушаются к письму президента. Спасибо, что вы были с нами. До встречи в 23.00.